Приветствую, друзья! Сегодня находимся в Ленинградской области. Смонтировали 2 петли теплого пола. Вот так у нас получилось. Сетка и трубы из шитого полиэтилена. Теплый пол смонтирован улиткой. Времени понадобилось несколько часов. Вот такую работу выполнили. Такая красота. По всем вопросам монтажа инженерно-чистовой сантехники в городе Санкт-Петербурге и Ленинградской области звоните, пишите.